Матюль профи, город Орск. Решил снять маленький видеообзор о стенде Injector OC. Данный стенд в своей работе я использую более года. Никаких проблем с этим стендом у меня в течение года не возникло. Только положительные эмоции и качественная проверка форсунок TSI, TFSI и Sky Active. Но также я на нем проверял форсунки, тестировал и промывал форсунки GDI. А о стенде у меня остались только положительные эмоции. Так что, если кого-то заинтересует данная продукция, смело обращайтесь к продавцу. Проблем никаких не возникает и всегда есть обратная связь от Артема. Всем рекомендую.